вроде канавка небольшая, но бугорок-то хороший. Это ходом тоже пошел, наверное. Не посмотрел. Ну да. Фурман не работает. Он не следется, надеюсь. Надо было вот так по прямой, к тому дереву. Они бы вышли вообще идеально на сухое. Не, ну, все учатся на своих ошибках. Не хотели трудностей, пожалуйста. Давай. Вон там он еще надо сюда лебедиться. На капот сверху! Сюда лебедиться, он туда за это, чтобы вот. Его как раз должен прижимать. Сейчас я тебя отвлеку. Давай на меня. Ой, вратил его сюда парень, да? Только цикл не сохранить. Слушай, вот здесь уже подошел, полетал, Наконец-то, да?